К вам стучат в двери, встречайте, знакомство с мужчиной, любовь. Смотрим, какой к вам мужчина идет знакомство. Вы можете прописать качества человека, которые вам нужны, важны и главны в вашей жизни под этим видео. Не забудьте поставить лайк, чтобы оно осуществилось. Кто пришла? Кто пришла? Кто пришла? Женщина, которые изменяли, обманывали, предавали. Вы тоже не сахар, я могу сказать, но здесь карта обстоятельств. Сложные обстоятельства. Женщина занята работой, занята семьей. Вы живете в хорошем доме, здесь хорошая квартира, здесь карта показывает ангел-хранитель в защите, но сердце разбито каким-то человеком, как он с вами поступил. Здесь нечестно с вами поступил. Также на расстоянии женщина, которая как-то почему-то светловолосая, врет вам. Здесь вы рассказываете ей, она вам все врет. Карта дома, здесь какой-то приятный сюрприз, приятная покупка сейчас ожидает, и что-то вы для себя приобретете. Работа у вас стабильна, стабильно. Не менять работу сейчас от слова совсем. Очень много мыслей и страхов, очень много сомнений по поводу себя. Могу ли я реализоваться в этой жизни? Можете. На вашей жизни будет праздник, мне показывает. Сбудется ваша мечта. В деньгах увеличение дохода. Здесь карта говорит о том, что вы пойдете в какое-то торжество, праздник семейный, что-то у вас на пороге. И приобретение какое-то идет. Какой вам идет мужчина? Здесь карта говорит о том, что вы привыкли к какому-то распорядку дня. Надо менять. Постоянно попадаются мечевые мужчины, которые от вас что-то требуют. Здесь как повязка на глазах. Что-то поменять надо в себе прежде всего. Что я даю? Как-то вот так вот. Здесь открытие в себе женственности, таланты. Вспомнить, что вы самая красивая девочка, женщина на земле. Потому что чего хочет женщина, того хочет Бог. Выбор у вас из двоих мужчин будет. Будете выбирать, какой к вам мужчина идет. Один будет невероятно красивый, второй крепкого телосложения. Много мечей, здесь какие-то сообщения, звонки. Молодые девочки, здесь рождение детей. Молодые девочки выйдут замуж, рождение детей за одинокого мужчину. У взрослых женщин проиграется один мужчина младше, один старше. Здесь карта, вы будете выбирать из этих двух мужчин. Перемены на пороге, какой мужчина придет в ваш дом. Жезловый. Здесь зажгет в вашем доме огни. Но здесь придется распрощаться с какой-то женщиной из вашего круга, с темным волосом. Почему-то вот так вот показывают. Кто-то, какая-то темноволосая женщина уйдет из вашего круга общения. Какой-то мужчина из прошлого о вас очень сильно переживает и тревожится. Совет вам. Идти к деньгам, выбирать мужчину, чтобы вкладывался. Здесь мужчина будет на автомобиле, мужчина предложит вам сожительство, потом брак. Исполнится ваша мечта рождения мальчика. У девочек старших. У вас здоровье хорошее, вы еще почувствуете, ого-го, себя какой еще. Здесь ночной жрицей. Здесь карта говорит о том, что ваша сексуальная жизнь улучшится, и ваша материалка улучшится. Совет. Вы станете королевой Пентаклей, вы станете женщиной с огненными глазами. Карта говорит о том, что действительно к вам идут два мужчины. Один, которого вы знаете, возможно, а второй совершенно новый. Вы будете выбирать. Но факт то, что у одного будет очень хороший дом, а у другого будет темный автомобиль. Будете выбирать. Это будет резким решением, признано вами. Один, возможно, сообщение будет писать, а второй какой-то будет добиваться вашего сердца. Будет стучать, как-то вот так вот. Не забудьте поставить лайк и пропишите качества, которые вам нужны и важны вашему мужчине. Пока, крошки, до встречи.